На широком дворе, шелестя, по земле разлеталась солома. Мы с тобой не играли в любовь, мы не знали такого искусства. Просто мы у поленницы дров целовались от странного чувства. Разве можно расстаться шутя, если так одиноко у дома, где лишь плачущий ветер, дитя, до поленницы дров и солома? Если так потемнели холмы и скрипят, не смолкая ворота, и дыхание близко зимы все слышней с ледяного болота.